19 июля, 7:20 утра. Это медицинский или лечебный пляж. Мы вот тут на этой стороне решили остановиться. Здесь поменьше народу. Мы думали, мы такие умнее всех. Сейчас придем, тут чистый пляж, никого нет, ну несколько человек. Ну вот вы видите, в море целая куча народу. Сегодня тучки на небе. Водичка пока еще чистая. Вот так вот выглядят пляжи. В общем, если хотите пляж без людей, приходите в 5 утра. Потому что мы уже шли в 7 утра, некоторые шли уже обратно. Уже искупались. Их уже вот такая наполненность не устраивает. Так что вот такое море сегодня. Уже припекает солнышко, уже жарко. Но вот тучки, не знаем, что там вечером. Может быть, что-то и дождичек какой-нибудь будет, а может и не будет. Вроде бы не обещали. Но здесь очень быстро все может поменяться. Через 5 минут после дождика уже будет солнце, и все будут на море. Водичка пока прозрачная, видите? Чистая. Такие дела. Пошла я заныривать.